2016 року апеляційним судом Донецької області буде розглядатися зцілінна справа за позов товару особистої відповідальності 3 до виконавчого комітету Меліпорської міської ради про шкоди відповідно шкодування незаконними діями органами досудового слідства, прокуратури та слід за апеляційної скаргову товарства особистої відповідальності 3 на обхвалу жодної до суду міста Маріуполя Донецької області 6 квітня 2016 року. у Судове засідання з'явилося.

склад суду. Справа будут разгадать. У складе судей. Голову лучше суди Лопатина, суди Лопатина, Принцевского, присер, критерий, зал. Немає дебудов складу суду у представника подивача. Суд вам разъясню ваши да. права. Вы имеете права. Так, если, я знаю права, я 16 лет сужусь, так что не буду... Вы имеете Знайомитись з матеріалами справ, робитись на путі, знімати копії з документів долучені до справи, дажувати копічні рішень, брати участь у судових засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, що беруть участь у справі, також сіткам експертам, спеціалістам, заявляти платання та відбуде, давати та письмові пояснення сюди, подавати свої доводи, міркування, що до питання промікаються, що доведеться, заперечення питання доводи міркування. Інших осіб користуватися правовою допомогою, що журналом судового засідання, знімати сьогодні подавати заварність проводу гуманітарної сущеної повноти, проступувати фіксування цього засідання технічними засобами, роботи сьогодні подавати після з проводу гуманітарної сущеної повноти, а скажувати інші правосуддя, користуватися іншими процесуальними правами, встановленими законом. До початку виду справова судді є із заяви чи про питання у підставниках. Сідайте, виконують матеріали справи. Житнього життєворой суду міста Маріуполя Донецької області від 6 квітня 2016 року відмовлено, відмовлено у відкритті провадження у справі за позовом товариства з обмеженою відповідальністю про підтримку виконавчих комітету Маріупольської міської ради про відшкодування шкоди з причинами незаконних цілі органів досудового слідства, прокуратури та суду. З роз'яснення позивачів його права звернення до суду з тими самими вимогами порядку господарського судочинства. Сказано ухвалю суду не погодилась товарство суммежної відповідальністю про 3 та подала апеляційну скаргу, якій, посилаючись на порушення судом першої інстанції матеріального та процесуального права, просила у скасувати. Доведення апеляційної скарги звіряться до того, що першої інстанції діше не вґрунтованого висновку, що позов між сторонами. Повинно разглядаться и управлять порядком государства с судочинства. Чем было порушено право то в проп трэк на справедливость судовый выгодный право? Вы подкримываете апелляционную сформу? Да. Чуть больше, да. да, хотел бы добавить, Ставь я вашу честь... Вы... Можно я на российском языке перейду? Потому что мне так... Я в По про российское, хотя украинское мы Я принес вот сейчас ваш срок, чтобы было понятно. Более 500 решений оригиналов судов процесс уже идет у нас где-то 16 лет. Поэтому я бы хотел сказать, что, к примеру, если брать статью 17 года, статью производства Украины, где споры между и юридическими местами все там власти, в данном случае является это исполком наш Мариковский, по поводу обжалования его решений, действий, действий относятся к компетенции административного суда, Хотя вот нас послали в хозяйственном суду. Вот, статья 105 КСУ предусматривает, что административный лист может содержать требования взыскания ответчика субъекта властной полномочий средств решения ущерба, причиненного незаконными решениями действиями бездействия. Вот. При, но при этом в часть 2 статьи 21 КСУ содержится указание на то, что данные требования рассматриваются административным судом, если они заявлены в одном производстве, с требованием разрешить публично правовой спор публичное право я еще раз подчеркиваю. Но в противном случае требование о возмещении ущерба разрешается судами в порядке гражданского судопроизводства. Исходя из сказанного, а если ущерб предприятия есть, как наш и такой ущерб причинно следственная связана с действиями, то бишь бездействием, к примеру, таможенного уровня, к примеру, взял, чтобы было понятно, например, в таком случае, э но подтверждение факта незаконности таких действий не имеет, то исковое заявление необходимо подавать в дружной административный суд с указанием двух связанных между собой требований, то есть разрешить публичное право спор и возмещение ущерба, то есть два вопроса. А Ответчика в таком случае будет два, то есть таможенный орган и, например, примеру, господин начальник. Если уже опять-таки имеется документальное подтверждение, что я показал, 500 решений суда в вашей чести. и связанное с собой, то я хочу сказать, что у нас не публичное правовой спор, у нас возмещение ущерба в вашей чести. И все эти факты уже доказаны. Тонечко, но суд, конечно, в Англии не будет процесс, что цепу а, Вы не слышите меня здесь? Я еще раз объясняю. Суд, судья предлагает мне втягивает меня в хозяйственный правый спор, публичное публичный правовой, а это не публичный правовой спор. Это возмущение ущерба, Это разные вещи. Вот вы говорите, слушайте, а не слышите меня? Не нужно еще раз, еще извиняться пять лет заниматься публичным правом. У меня есть решение. Хозяйственным на есть. У меня их 150 решений, хозяйственных судов, где спор уже решен в большинстве. Но мне судья предлагает ответить в хозяйственный суд и решать, кто прав, кто не прав. Уже решено. Я могу, конечно, все ему продать решение, обычно а это будет более 500 букновных ну, пакетов. Поэтому я предоставил судье 102 решения, основные, которые дублируются. Поэтому я еще раз говорю, что данный спор идет не публично, а именно возмещение ущерба. Это самое важное. А у меня в данном споре я указываю, что было решение хотя от 2 октября 2002 года уже Но оно не исполнено. Ни АГИС не исполнено, ни БТИ. А БТИ это орган, извините, ваш честь, это орган Малипольского исполкома, который не хочет исполнить решение. И более того, против работника БТИ возбуждение 4 главного производства, начальник БТИ Калимченко Марина Алексеевна. Также и узнал. И все это время оно не исполняется, Уже 15 лет прошло, никто не хочет его исполнять. Поэтому я и пришел в суд, чтобы доказать эту правоту и чтобы все-таки взыскать ущерб за нанесенный мне моим И указывая решение как видно судов, которые именно не исполнены. Так, вот еще. Так, нет, не тому, что при осмотрении настоящей именно вот, прошу честь, что именно не публичный правовой спор, а именно возмещение ущерба, которое решается судом порядке гражданского судопроизводства. Это достаточно сделать более так сказать, вот, хочу вот из решения суда ваших коллег, можно? Да. Пожалуйста. То, лучше, да, не если можно, значит, если, да. обращу внимание, что то же самое спор, разрешенный 4 дня назад, 21, 5 дней назад. Точно такой же спор был в вашей честь. И ваши коллеги приняли правильное решение. Они готовили назад в суд общее юридической, гражданское судопроизводство. Но там, меня был изожей э, в Киевском суде, госкозначить, все то же самое. Но мне предлагал судья идти в административное судопроизводство. То есть увезти стрелку туда везти. Хотя какой может быть публичное право, если уже идет вопрос о размещении ущерба вообще. Именно взыскание, они а не э, рассматривают, кто прав, кто не прав. Вот потом я еще раз хочу подчеркнуть, ваше что в э, очередной раз, уже 300-й, чтобы не было этих судов больше, именно, именно взыскание, именно взыскание ущерба. Я еще раз подчеркну, не больше ничего, потому что все уже решено, уже здесь. Ничего больше нового не рассматривается. Поэтому, если хотите, я вам даже познакомиться, 500 решений судов, они, они, не надо. Я потом принес показать вам. Если это надо, пожалуйста, можете посмотреть. Все уже решено. Пожалуйста, я, вы можете вот на ваше Не вы, вы, здесь, Я, вас, если, вы считаете нужным, я принес оригинал. Если я хочу вы вы можете, заявить, вы можете заявить это клопотание. Мы будем выдержать. Да, да, вы, да. вы просто это долучите до материала Да, я хочу, чтобы вы ответили. вот есть уже решение, ваших коллег. принято решение. По сути, не мое у вас, я, вас я для вас это так копия. По а по сути, по по сути, по сути, по сути, если я тоже классно, решение. Просто, да? я не получу... не пожалуйста, не пожалуйста, да. Не вот, не вот, mm -hmm. полный да, текст, да? Да, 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 полный текст, пожалуйста. Ну там где просто спор идет именно о административном производстве. я также доказал, что это не публичный правовой спор, это именно возмещение ущерба. Суд порадовавшись на месте, он Да, вот, よかったです。 Вы можете расставить это. Еще, шине, да. просто это просто для я вы вы вас. Вы да, да, да. Так, Ева Васильевна, кисть а духовная. А да, Ваша да, Ильич, да, да. да. да, можно буквально, я не для них в максимум Я бы хотел сказать, сказать, что все-таки вот основанием для отмены, я считаю, не только статья 301 за ЕГОК в Украине, что препятствует дальнейшему производству, направленных дел для продолжения первой инстанции. Это неполное полное выяснение судом отстоятельства, так как судья не пригласил даже на заседание на суда и э, вынес решение, что просто увести публично э, правовой спор. Поэтому я считаю, что было нарушение материальных социального права. То есть это привело к неправильному решению вопроса. Поэтому я хотел бы сказать, э, что есть статья 17 закона Украины о выполнении решения применения практики Европейского суда по правам человека от 20 февраля 2006 -го года в соответствии с которой суды в Украине обязаны применять Конвенцию и практику Европейского судебного ну как источник права. Поэтому в своей практике, я считаю, что более широкое толкование данной правовой нормы в различных аспектах одним из таких, является профессиональный аспект, это справедливо, правосудие. Поэтому профессиональный аспект, статья 6, как буквально прочтение, так и исполкование э, ЕСПЧ включает первое, это принцип равенства сторон, в исполнении средств защиты. Второе, состязательный характер судопроизводства и мотивированность суд, судебного акта. И самое главное, еще классно считаю, публично публичное судопроизводство. И пятое, разумный срок рассмотрения дела. Не, как у нас рассматривается, нет, 16 лет эти все производства, они одно заканчивается, другое начинается. И опять все то же самое уже сейчас. Это, как это, решение. А то, по сути, был один спор. Но у нас, к сожалению, Нарушение права. Право на безусловное исполнение судебного акта. О чем сейчас хочу сказать? И есть решение вашей Их 500, но никто не хочет исполнять. И поэтому я пришел к исполкому, в том числе к тому же БТИ, который не хочет исполнять решение судов, и не выселял мне здания вашей чести. Все это время пользовались зданиями. Ориензованная преступной рука, занимались там наркотиками извините, и так далее. К, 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 я, я понял, к, я понял вашу Я просто чтобы было понятно, о чем идет речь. Идет речь именно о исполнении решения судов. Іменно і сполком, який нарушував, грубо кажучи, статтю 382 головного кодексу України. Тому відповідно статті, яку я хотів зачитати на українському, 55 статтю 24 Конституції України, кожен гарантується правонасудовий захист і влюбленість судів поширюється на всі правовідносини, що виникають у державі, і в зв'язку з цим суди не повинні допускати випадків, безпредставный вид без мовы в открытии проваженной справы. Або не обронтована в открытии проваженной А сколько? А сколько Это приводит до порушения конституционных прав старин, завлекания и затягивания старин розыгрыш справ. Вот. И ну, я считаю, что тут не только судья этого не сделал, вначале очевидно умышленно сделал, а в интересах своих коллег, судей Жарного Сырного Суда, Ковтуненко, пациента, Турченко, курика, которая неоднократно накладывала риск на наше здание МИРМА, а также мысленно не рассматривали мои жалобы в течение шести лет. Это, это, тоже является, это, тоже является причиной может, такого отношения с людьми, к этому вопросу. Поэтому я прошу вас честь принять указанную апелляционную жалобу, которую мы сейчас рассматриваем вместе с вами, в открытом апелляционном производстве, что происходит, отменить в полном объеме определение жертвы районного суда, в полном объеме, и по месту нахождения исполнительного комитета муниципального совета именно в Шахтовом районе. Рассмотреть дело. И третье, вынести новое решение определения, которым открыть производство в Шахтовом районе суде, в этом и по заявлению в нашего предприятия. И, и все. Все наши, наши как а а а а. уже просто сказал, что здесь я просто прошу вас принять на право, второе, отменить данное определение судьи на от 6 апреля 2004 года, выразившее злоупотребление правом при отказе в от открытии производства по заявлению нашего предприятия в от 31 марта 2016 -го года по месту нахождения исполнительного комитета Олимпийского госсовета. И третье вынести новое решение. Определение, которое мы открыли производство в районе судьи года. Мы по заявлению потерпевшего предприятия Кроптрейд о возмещении ущерба. Еще раз говорю, именно ущерба вашей части. Мы не пытаемся никуда втянуть наш публичный правовый спор, поэтому прошу только взыскать ущерба. И поручить производство судья на минимум. Алексей Николаевич, без нарушений конституционных прав всех сторон задействованных в указанном производстве и, и при одновременном направлении смысла данного решения на недопущение недобросовестного поведения его участников. Это вот все наши... Проза. Прошу доверить наши желания... Да, прошу дарить наши желания.